Здравствуйте, мои дорогие! Сегодня из нашего волшебного сундучка появляется сказка «Заячья избушка». Жили-были лиса да заяц. У лисы была избенка ледяная, а у зайца лубяная. Пришла весна красна, у лисы избенка растаяла, а у зайца стоит по-старому. Вот лиса и попросилась у него переночевать. Та его из избенки и выгнала. Идет зайчик по дороге и плачет. Ему навстречу собака. Яв, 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 яв. Что, зайчик, плачешь? Как же мне не плакать? Была у меня избенка лубяная, а у лисы ледяная. Попросилась она ко мне ночевать, да меня же и выгнала. Гав! Не плачь, зайчик, я твоему горю помогу. Подошли они к избенке, собака забрехала. Яв, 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 пойди, лиса, вон! А лиса им с печи. Как выскочу, как выпрыгну, пойдут в клочки по закоулочкам. Собака испугалась и убежала. Зайчик опять идет по дороге и плачет. Ему навстречу идет медведь. О чем, зайчик, плачешь? Как же мне не плакать? Была у меня избенка лубяная, а у лисы ледяная. Попросилась она ко мне ночевать, да меня же и выгнала. Не плачь, я твоему горю помогу. Нет, не поможешь. Собака гнала, не выгнала, и тебе не выгнать. Нет, выгоню. Подошли они к избенке. Медведь как закричит. Поди, лиса, вон! А лиса им с печи. Как выскочу, как выпрыгну, пойдут клочки по закоулочкам. Медведь испугался и убежал. Идет опять зайчик по дороге, а ему навстречу бык. Муу! Что, зайчик, плачешь? Как же мне не плакать? Была у меня избенка лубяная, а у лисы ледяная. Попросилась она ко мне ночевать, да меня же и выгнала. Муу! Пойдем, я твоему горю помогу. Нет, бык, не поможешь. Собака гнала, не выгнала. Медведь гнал ее, тоже не выгнал. И тебе не выгнать. Нет, выгоню. Подошли они к избенке. Бык как заревел. Пойди, лиса, вон! А лиса им с печи отвечает. Как выскочу, как выпрыгну, пойдут клочки по закоулочкам. Бык испугался и убежал. Идет зайчик опять дорогой, плачет еще пуще прежнего. Ему навстречу петух с косой. Кут-куда! Кут-куда! О чем, зайчик, плачешь? Как же мне не плакать? Была у меня избенка лубяная, а у лисы ледяная. Попросилась она ко мне переночевать, да меня же и выгнала. Пойдем, я помогу твоему горю. Нет, петух, не поможешь. Собака гнала, не выгнала. Медведь гнал, не выгнал. Бык гнал и не выгнал. И тебе не выгнать. Нет, выгоню. Подошли они к избенке. Петух лапками затоптал, крыльями забил. Кук-ка-ре-ку! Кук-ка-ре-ку! Иду на пятах, несу косу на плечах. Хочу лису посечи, слезай, лиса, с печи. Поди, лиса, вон! Уже обуваюсь! Петух опять. Иду на пятах, несу косу на плечах. Хочу лису посечи, слезай, лиса, с печи. Поди, лиса, вон! Лиса опять говорит. Одеваюсь! Петух в третий раз. Кукареку, иду на пятах, несу косу на плеча. Хочу лису посечи, слезай, лиса, с печи. Поди, лиса, вон! Лиса без памяти выбежала. Петух взмахнул косой. Ай-яй, и след простыл.
И стали они с зайчиком жить-поживать в глубиной избушке. Вот и сказочке конец. А кто слушал, молодец!